Да. Сколько их там человек? Один а всех. Привет. Ребята, милиция. Вон они идут. А это вот так у нас каждый день. Практически. сюда, на перекрёв, Перекрывай, давай сюда, быстрей. Быстрее! Быстрее! вели. Быстрей, быстрей. быстрей. На сите, на сите, А вы мы на переходе стоим. мы на переходе Вон милиция, все не пройдет. Не пройдет. Не пройдет. А, не пройдет. Отойди, не, трогай меня, не я пешеход. Чего? Я на переходе стою. Я на переходе стою. Уйди. Уйди. Кто вас не трогает? Кто? Я пешеход. Вы меня трогаете. Почему вы не с... А? Идем! Человек, под колесами человек! Человек под колесом! Стой! Стой! Надо стать! Улыбайтесь, вас снимают! <свист> Уберите, она только мешает. Милиция, Милиция, что вы стоите? Ну, что? Мы тут пешеходы, они нас убрали оттуда. Ты уже нас пешеходов убрали перехода, свали отсюда! Пошел вон, отсюда, не Он вон на он не Днепровской тоже там! Мы стоим, не коны это до Днепровского! Гек, Вот уже закончился, да, я так понимаю? Никто не поубивает, ребята. Что просто, вот вот, вот ну, что они делают. Слышишь, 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 Направьте скорую туда Скорую на слышишь, Туда А да где Светля? я здесь я пришел я Откуда вы пришли? Я здесь я пришел я в футбол. А я Какой футбол? Какой футбол? В лицо футбол во время да, снега? Да я с ним сидем с ним, сняли поле. Где? Там. В каком зале? Здесь, здесь. Где есть зал? Зал где есть? Здесь, здесь. Где? Мне на машине привезли, я на авиальне пометаю. Здесь нет зала для футбола. Да? А если я вам покажу? Я здесь живу, не рассказывай. Да. да. А если идти надо 20-25 метров? Иди. Пускай, рот, а если стоять ворота, что, наверное, футбола будет? Иди отсюда да. со своей квартирой. Да не квартира, а футбол приехал. Да, футбол. Гэть! Гэть, звезделя, гэть!

Отойди оттуда! Иди отсюда! А, а! Хорошо! Стояли же где все! Хорошо! Вот это люди! Все, отойди, пожалуйста. Это, как, пожалуйста, люди, отойди. Иди нами, скажи, скажи. Да скажи. скажи, что они тоже люди. Иди, скажи, давай, иди скажи. Им. Давай, да давай. Иди скажи. Нет, иди, скажи, пожалуйста. Нет. Скажи им, что пожалуйста. Ты Почему это? ты нам говоришь, им скажи? Им скажи. Иди им скажи. Что ты приехал в футбол играть, тебя не указали. Иди им скажи. Нет, иди. Дивите, сейчас двое упадут в пасты, да? Не лезьте! Не А что ты машину ломаешь? Эй, а, а ну улыбнись! Себе оставь! Для Понадобится! Он куда сойдет? А там тротуар! Куда он там ехать будет? Давайте, притупить, сядь на руль. Отойди, пожалуйста. Просто отойди! Держись, а, Не трогай бровку! А, Не трогай бровку! Ага, пукнешь! А вы, за... Урод! А вы, за... О, Андрюха, привет! Все? Отлично! Привет! Спасибо. Снимаем застройщика, который здесь за правопорядком наблюдает. Здравствуйте. Очень рада вас опять видеть. Все. Иди давай, играй в футбол. Давай, иди играй в футбол. Где ты заблудился? Иди играй... Он сказал. Но по так уйди отсюда. Мы здесь живем. Мы здесь живем. Я тебе первый раз рассказываю.

этого убрать, он людей провоцирует. Он бабушек убирает. Вот этот вот мелкий айзер, зверь который, которыми руководит, он, короче, сегодня мне сбросили видео, он в Днепропетровском районе тоже, в Днепровском районе тоже там руководит вот этими штуками. Они а там какая-то громадская организация, варта, что-то там. Да,

Не надо, не надо, я... не надо, что вы да вы узнаете. Мы к вам не пришли домой, да, да вы к нам пришли. Вот это поправила. Вот это поправила. Интересно с ментами терки тела. А, то есть тебе можно а нам нельзя? Да. Да? А при а чем есть видео, как ты нас толкаешь? Только после вас.

Студентиков поснимаем. Хорошо каникулы, да? Есть чем заняться. Ребята, легкие деньги просто так. Это, конечно, жесть.

За строечку? А, Конечно, а мы против Мы не нахуй. Ты, блядь, это блядь, ты, блядь, это блядь, ты, блядь. ты нахуй. Понял? нахуй мусор, не туда блядь, нахуй ложат. На ваш, да, ваш, ваш портрет. Не да, надо даже да, Без да, портрета. Да, без да, портрета? Да, а что, не это комплекс? Ну давайте домой. Мы против Вы герои.

Вы идите в да. вы, ездить, смотришь, смотришь, в Идите к мамам, да. Да, а Вы вдохните, ма. все мамы дети. Вот идите мамы. А а а это же Нет, это садец. Это Это вообще. А, а, это просто казармы, да. Вот и все. Отрабатывают будущую зарплату. ну, Перцы точно наши. Сразу щелкают.

Да тут и менты, они снимают, они все. Это ж прораб, это тот, кто главный. Так, а что главный. <coughs> они сейчас поедут в обход туда, посмотрим. Они через двор сейчас будут ехать. А что это вообще за беспредел? Что они машинами управляют? Где полиция? А что вы не пускаете? Мы не пускаем технику, вы машину не пускаете. Вот, только что ваши... Я не, блядь, это ты и твоя мама, блядь. Ты понял или нет? Слова выбирай, молокосос. Да видно твое уважение. Мои дети будут здесь. А наши дети здесь уже живут. Кто? Его засрали такие, как ты. Поснимайте берцы, у них на ногах берцы, это СБУшники нагнали на нас там возле арки стоят, они тоже. Если они сейчас в арке мы проедут. сейчас во двор пойдем. Возле какой арки, да? да. А они там возле арки, не возле 14 они дома. Они аркой! Я говорю, что они аркой пойдут А ну-ка разум дырите.

Да вообще же, бензокому... бензовозы, блин, сходили с этим А бетономешалка? А бетономешалка, извините Да, я а перепутала ага. А кого вы представляете?

проблемы. Так ты успела, да, сходить на рынок? Сходить успела. Я только пришла и все такие, что а, они что? хотят? Они хотят пропихнуть эту. Они обратно ну, а да? они обратно Мен. идут, они сейчас через двор поедут. Не поедут, там, блин, они в арку не, не проедут. Там машины там стоят? стоят? Стоят. Давайте через двор там заблокируем. Ну, так и давай, если у тебя есть... Мы там, мы там заблокируем. Да, на выезде? Да, да. Просто они нас хотят разделить, я так понимаю. это Ты быстрее, они в дверце. Это просто капец, закатайте сам в дверце. Так, они сюда идут. Не шаг, шаг. Не ходил, Кто ходил? Не ходили. Ходили. Кто ходил? Кто мы Не, не, не <связь> здесь, <связь> здесь <связь> шагу, <связь> Но мы здесь живем! <связь> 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 Выходили <связь> на Я Я квазбаты. Юрий Серёга, А Серёга, вы а если sí, sí, а? вы ушли <проводил> на Слава Украине! хорошо. Такие слова знаете? Капец. Ну да, расстроительство. Строительство незаконное. Есть документы. Вы же Студент, хорошо, хорошо, вы на магазин придете покупать продукты.

Кто получает получают зарплату. Да? Они здесь местные. И они организовывают всех остальных. Кто получает зарплату. Покажите, кому здесь зарплату дают. Так Покажите, ты Вы не знаете, мы реально обошли все дома, показали все документы, все познакомились. Я его знаю только вот с этого перехода. Сколько тебе платят тебе? Хорошо говоришь. Молодец. Так он вообще сказал, что он студент, когда его полиция хотела. Пусть покажет. Понедельник. Ну, он сказал, что он студент, я вам сейчас видео покажу. Но я могу быть и студентом и работать где-то. вы это понимаете? Нет, я не понимаю, как это должно быть обучение. А, завод. Слышали это? Круто. У нас реально есть коллектив местных, ребята. Мы стройку, то есть сказали, ребята, Что вам надо за барам помочь и так То есть реально все идти на улицу. Никто не готов. Никто не готов. Есть люди которые сказали, мы за вас, мы с вами, если что, звоните, мы даже будем вас поддерживать. Первое время они будут нас поддерживать. Нет таких да? людей. Нет Была таких работа Нормально. вообще. Есть, все а все легко, есть алкаши. Пять алкашей, которые да. вот там стоят это возле цифровых этих. Цифровых. Цифровых. Есть. Они их сюда к нам пригоняли. Но, но, видать, алкашам уже закончились деньги да? платить, да? они больше не ходят. людей не тревожим. 100 молодых, 100 долларов, когда мы к ним за стол переговоров, тысяч долларов. И... Понимаете, люди что? здесь переживают больше всего то, что... Когда это 100 ...продал, видите какой-то или как, в этой или как... Территория земли, где была военная часть да, на, на эту территорию земли появился в СБУ тендер, застройщики да? подавали свои планы, что там можно просто выбрать. Да? Этот тендер по сухрельности. Выиграла одна компания тендер, но эта компания не предоставила все нужные лицензии, все документы украли, есть портал. Потом То выбрали. Есть, их, да. их убрали, объявили новый тендер. Новый тендер уже наша компания. Вы тендер не проводили. Не было. Даты тендера. Не рассказывайте. Не рассказывайте. Мы по всем инстанциям ходим. Не было тендера. КНДА, СБУ. Есть все это. Какой этот сам? Не рассказывайте. Количество квартир определенных, которые должны выдать людям, ребятам, которые воевали в Атланте. Да, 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 да воевали в, отлок. в отлок. ...видел продажи, люди понимали, квартиры там, сейчас, там же не будет сто процентов для всех. Там определенный процент...